Что он сделал? Он запретил мне говорить с тобой. Если я нарушу запрет, он сделает с тобой то же, что и с моим отцом. Никогда. Он сказал, что убьет тебя. Он не сможет. Надо уходить отсюда. Идем. Я покажу тебе дорогу. Подняться. Сюда, Кратос. Помогите!
Готово. Сюда. Спасибо, Кратос. Наш путь еще не завершен, Пандора. И в конце ты не станешь благодарить меня. Я знаю, что выгляжу как дитя, но это не так. Я видела в жизни много ужасного. И я не боюсь. Я понимаю, что ждет впереди. Я видела, как Зевс пытал моего отца. Я видела, как он страдает из-за меня. Я должна была помочь ему, но я боялась. Гефест поступил, как и любой отец. Защитил свое дитя. Нет. Это все моя вина. Я не помогла ему из-за страха. Страх — это своего рода тьма. В этой тьме я слышала, как боги говорят обо мне. Называют меня чудовищем. Слова ничего не значат. Возможно.
Но я слышала в этих словах страх. Страх перед покрытым пеплом воином. Страх перед тобой. Чем больше рос страх богов, тем больше росла моя надежда. Надежда — удел слабых, Пандора. Надежда дает силу. Вот почему мы с тобой здесь. Надежда — последнее оружие, когда все потеряно. Вот к чему приводит надежда, дитя. Ты должна запомнить это. Thank you.
Цепь Кратос. Отец говорил мне, что на ней покоится равновесие сил на Олимпе. Порви цепь, чтобы поднять лабиринт. Жди здесь. Thank you.
Thank you.
Зевс! Зевс знает, что мы спаслись! Скорее! Я слышу его! Он близко! Помоги мне, Кратос! Скорее! Кратос. Помни о своей цели, спартанец. Помни, что тебе пришлось вынести. Скрепи сердце, спартанец. Ты знаешь, что должен сделать. Я подниму лабиринт. Я доставлю ее туда, где ее место.
Вот оно. Я вижу его, Кратос. В глухой тьме огни надежды укажут путь. Пандора, нет! Ты знаешь, зачем я здесь. Ты для этого привел меня сюда. Я найду другой способ. Нет, Кратос, другого способа нет. Пусти меня! Нет, дитя! Я уже не дитя! Мне больно! Кратос, помоги! Отпусти ее, Зевс! Твоя одержимость этим существом начинает раздражать меня, сын мой. Отпусти девушку, Зевс! Не заблуждайся насчет нее. Это одно из творений Гефеста, а не твоя плоть и кровь. Но говорить тебе об этом уже слишком поздно, спартанец. Твоя забота о Пандоре – жалкая попытка искупить убийство своей семьи, и она повергла Олимп в хаос. Посмотри, что ты наделал. Я вижу лишь то, что пришел уничтожить. Когда-то я сжалился над тобой, и это была моя ошибка, Кратос. А ты сжалился над этой тварью, и это станет роковой ошибкой для тебя. Она тут совершенно ни при чем. Нет, она всему причина. Отпусти ее! Как пожелаешь. Свою жалкую жизнь не подведи. Не погуби ее так же, как свою семью.
Пандора? После всех твоих исканий, после всех твоих жертв, все кончилось очередным позорным поражением. Какой разгром. Придется потрудиться после того, как убью тебя. Сразимся, отец! Покончим с этим раз и навсегда! Да, сын мой, время пришло. За тебя. Спартанец, я никогда не желала твоей смерти, но ты не оставил мне выбора. Твоя пешка подвела тебя, Гея. Может, тебе стоило выбрать кого-то другого? Довольно! Отец и сын умрут вместе!